расширили пешеходную дорожку, сделали ограждение, сделали, получается, смотровые. Реконструкция исторической части набережной Диоскуров, пожалуй, самый важный этап с точки зрения истории и археологии. С момента начала раскопок тут были найдены уникальные артефакты, среди которых камень с античной надписью, предположительно датируемый II-III веком нашей эры, а также византийское погребение VI века. Данный участок набережной Диоскуров протяженностью 350 метров реконструируется за счет средств абхазских предпринимателей. До завершения всех работ здесь организован временный пешеходный проход, металлический мост, пандусы и смотровые площадки, благодаря чему экскурсии по крепости продолжаются. Полностью сняли грунт на историческом участке, проложили канализацию, коммуникации. Сейчас мы приступаем к монтажу камня парапета всего. Вот, также построен временный мост, временные пандусы для прохода гостей. Несмотря на то, что проведение археологических раскопок сдвигает сроки реконструкции на данном участке, сохранение исторического наследия остается приоритетом. Археологам продлили время раскопок еще на 1,5 месяца, отметил Агрба. После абхазскими археологами и российскими специалистами будет разработан совместный проект. Будет освещение, подсветка. Проект, когда мы разработаем, там, скорее всего, будет и стекло у нас на основании, где-то будет выложен гранит. Будет также освещение, видеонаблюдение, громкая связь. То есть все, что было в проекте, практически останется. То есть что будет материалы использоваться со старой набережной, старый камень, известняк, который будет облицован полностью весь парапет. А на новой части там уже идет гранит. То есть мы хотели создать именно старую набережную кусок, который будет исполнять историю. То есть вот что было 50 лет назад, то же самое мы хотим повторить. Меценат – это Беслан Родионович Агрба, глава московской абхазской диаспоры, и Батал Халуаш. Участок от крепости до ресторана «Дем» также был реконструирован за счет средств представителей абхазского бизнеса, отметил Андрей Агрба. По его словам, был восстановлен парапет, уложено гранитное покрытие и отреставрировано здание МЧС. Для реконструкции всей площади столичной набережной был использован белый российский гранит, отличительной чертой которого является прочность и долгий срок службы, отметил руководитель проекта «Башкирские самоцветы». Наша задача заключалась в сохранить исторический облик и сделать эту набережную, чтобы она прослужила 500 и более лет. Поэтому был выбран жителями города Сухум, был выбран самый белый гранит из тех, которые добывают в России. Гранит – это единственный материал, который остается на века. Всего было завезено 74 гранитных колонны, на которых установлены элементы освещения. Элементы освещения также сделаны в соответствии с историческим обликом фонарей, которые были установлены первоначально. Всего 407 метров изготовлено и смонтировано балюстрады и почти 1300 метров гранитного парапета. За реконструкцию и оснащение участка набережной у сквера близ памятника неизвестному солдату в ответе были компания «Инфраструктурное развитие» совместно с международным аэропортом Сухум. Как рассказал представитель подрядной организации Рауф Харазия, также на территории восстановлены исторические элементы, включая известняковое покрытие и памятник неизвестному солдату. Было восстановлено более 1000 квадратных метров известкового камня, на котором мы сейчас стоим. Это историко-архитектурное наследие. Был восстановлен памятник неизвестному солдату под руководством главного скульптора республики Мирана Сардионовича Адлиба. Был заменен гранит, был поставлен газгольдер, установлен для памятного огня. Было постелено более 4000 квадратных метров плитки с гранитным напылением. Было более 3500 квадратных метров растительности зеленого газона высажено, постелено. Более 1000 кустов, кустарников, цветов и деревьев, в том числе римские пии, были высажены в этом парке. Детские аттракционы, качели, более 60 столбов освещения парковой зоны, сцена для
ну, наверное, большей части летнего, может и зимнего, как сможет применить администрация. У меня 82 года будет 15 августа, так что мой возраст, я все помню, и советское время, и наше. Коренной сухумец Юрий Абухба вот уже 65 лет каждое утро в 6:00 выходит прогуляться на столичную набережную. Кому, как не ему, оценить, получилось ли общей команде реализовать новый проект набережной. Ну, новой версии глаза радуются. Особенно на Маятском повороте хорошо сделали. Там мы, правда, фонтан ждали, почему-то пока нет. Дай бог, чтобы и фонтан сделали. Так очень хорошо, все красиво, чисто. Я там как раз купаюсь каждое утро. Впрочем, модернизации набережной рады и гости столицы. Турист из Самары Александр Иванов в последний раз был в столице в 2014 году. С того времени набережная, да и весь Сухум очень преобразились, подчеркнул гость республики. Теперь настолько благоустроено, неожиданно совершенно для меня. Ну и видно, город растет, город хорошеет. И Молодеет. молодеет, да. Молодеет, да. Огромное удовольствие здесь. Этот воздух, это море, оно другое, чем, например, в Крыму. Особую радость у маленьких сухумцев вызвала новая детская площадка. Современная и безопасная игровая зона и место отдыха для родителей делают пребывание комфортным для всех. Мне нравятся очень качели, потому что они и более для взрослых детей, нам 9 лет. Вот. То есть тут могут и маленькие, и взрослые дети играть. Очень все красиво, цвета мне понравились, все шикарно просто. Будем часто приходить сюда, все лето, я думаю. Герман Кануков – один из тех, кто буквально своими руками реконструировал Сухумскую набережную. Родом он из братской Северной Осетии, но приехал к нам по поручению руководства Башкортостана. В кратчайшие сроки мы произвели работы на набережной, выполнили ее, сдали. Люди гуляют, отдыхают ко дню города. Сейчас мы приступили к выполнению работ по самому парку. Идут подготовительные работы, завоз материала. Так что все будет вовремя сдано, сделано. Красота будет. Ой, прекрасный народ, красивое море, хорошие люди, добродушные, прекрасно относятся. Правительство нам очень помогает. Итог проделанных на данный момент работ прокомментировал заместитель главы администрации Сухума Константин Тарба. По его словам, сейчас практически завершен первый этап работ, так называемый «Солнечный променад». Полностью обновлены коммуникации, уложены новые кабельные линии, установлено новое освещение, заменены покрытия и элементы благоустройства. А в рамках второго этапа появится теневой променад. Второй этап касается зеленой части, парковой части набережной. Там будет проходить тенистый теневой променад. Это дублер набережной, который будет проходить в тени с разными событийными площадками, с детскими игровыми зонами. Вот на территории, за которую отвечал аэропорт имени Владислава Григорьевича Ардзенба, нам установили новую сцену для города, стационарную, она будет постоянно здесь стоять. Высадили более 3000 зеленых насаждений. То же самое планируется сделать и в остальной части зеленых зон. То есть тут будет очень много, порядка 60 000 новых зеленых насаждений. Будет уложено порядка 15 000 квадратных метров дорожек, тротуарных плиток. Для нашего города это масштабный проект, масштабная реконструкция, которую мы в ближайшее время навряд ли своими силами смогли бы провести. И этот проект стал возможен благодаря договоренности двух людей, Бадри Зурабовича Гумба и Сергея Владимировича Кириенко, за что большое, огромное человеческое спасибо от всех сухумцев и от себя лично хочу выразить им. И далее всем, кто принимал в этом участие. Институт Московский, Мосжилни проект, архитектурное бюро Вау-хаус. Это люди, которые по первому зову приехали сюда, отложили все свои дела и с нами проектировали всю эту красоту, которая сейчас есть и которая будет в будущем. Далее это регионы Российской Федерации, Татарстан, Башкирия. Это огромный труд. Я считаю, что мы большая команда, которая сделала огромное дело, справилась со всеми сложностями, которые здесь были. Чтобы осуществлять контроль за чистотой и порядком набережной, при администрации города будет создана новая организация под названием «Дирекция набережной».
Состав ее еще не сформирован, но задачи ясны. Анастасия Никонова, Владимир Капуза, Абаза ТВ.